Всем доброго дня, в эфире «Ветер Чурчхе», последний оплот обороны Кремля. Блин, микрофон забыл включить. Доброго времени суток, дорогие зрители и подписчики моего канала YouTube, ВК-видео. Не забывайте подписываться, ставить лайки, дизлайки, комментировать. Поддержите инвалида, кто чем может, как говорится. Ссылочки в описании. Всем приятного просмотра. Всем доброго дня, в эфире «Ветер Чурчхе», последний оплот обороны Кремля от западной пропаганды. Джентльмены, уникальные кадры работы вражеской пропаганды по Кремлю. Сами видите, какими лучами они по нему работают. Думайте. Джентльмены, уникальные кадры работы вражеской пропаганды по Кремлю. Сами видите, какими лучами они по нему работают. Думайте. Евросоюз ограничил въезд украинцев призывного возраста на территорию всего халифата. Теперь Что-то я не увидел. Какими лучами она по нему доброго работает? дня, в эфире «Ветер Чурчхе», последний оплот обороны Кремля от западной пропаганды. Джентльмены, уникальные кадры работы вражеской пропаганды по Кремлю. Сами Там что, радуга, что ли? Это и радуга какая-то не очень ясная, непонятная. видите, какими лучами они по нему работают. Думайте. Евросоюз ограничил въезд украинцев призывного возраста на территорию всего халифата. Теперь остается ждать депортации. В армию пойдешь? И тут у многих стал возникать вопрос. Сейчас я рассказываю о том, что в Европе теперь у беженцев с Украины, особенности мужчин, от 18 до 60 будут спрашивать документ. Отдали ли вы долг родине, состоите ли вы на учете. И тут есть очень интересный, красивый нюанс, а именно, видели, сколько в Европу беженцев бежит? С Марокко, там, Палестины, Ирана, Ирака. И вопрос, у этих людей тоже спрашивают військово-облікові документи? Вот на мою думку, все незламные это потужные поедут до Канады. Министерство обороны отчиталось о ударах по портам на Дунае, а позже заявило о возможной заморозке Украины, только это будет зимой. В украинских супермаркетах стали пропадать продукты. Население недоумевает, как это Зеленский принудил Россию к миру, что из сельпо пропали харчи. Показую вам прикол. Воно хлопці стоять, граються, коротше. І один заховався в кущах і каже, все, я в укритті. А другий кидає в нього палку і каже, а балістики пох. Но пока мы видим, что руководство России начало действовать максимально жестко. Ну или, как гласит украинская поговорка, Я котик, що йде до киці, на запах дикої суниці, ти полонила мою душу, прийду за сраку тебе вкушу. пока же мы видим попытку сделать поддержку Украины слишком дорогой для Евросоюза, чтобы их там всех жаба задушила. У вас ко мне претензия в том, что вы месяц назад купили сотый аккумулятор за 5900 и говорите, что не можете спать, что вы переплатили, и поэтому надо что-то делать. Но сотый аккумулятор 5900 это отличная цена. Ну, согласитесь. Помнишь, что раз сказать, что, пожалуйста, без проблем, там, то ли... Конечно, по гарантии. Нет, или что там, что-то... Конечно, без проблем. Мы дали вам даже карточку гарантийного талона. Конечно, по гарантии, без проблем. Но поймите правильно, то, что вы плохо спите из-за того, что вы кажется, что вам переплатили, это вообще не гарантия. Наверное, время для разговоров закончилось и уже не будут так популярно разжевывать, как детям. Тушим пожаром. Это наша основная задача. Нас специально приглашают в школы, где мы непосредственно выступаем перед детьми, говорим. Звук на видео подставленный. Конспирологическая новость. К Дональду Трампу представлена девушка, которая бьет его током, чтобы дед не спал на приемах. Что-то это мне сильно напоминает. Бьет его током, чтобы он не спал на приемах. Так нечестно, вы, сукины... Ай! Ядрен батан! На следующей неделе мы начнем оснащать чипами всех детей поголовно. Эх, а ведь сам обзывал Байдена сонным Джо. Может, ему успокоительное дают, чтобы не плясал больше? Это возраст, как говорится, что старый, что малый. Дома обосрался, и что делать теперь? 7 утра, посмотри на небо. А он обосрался в самом неудобном месте. Маленькие не срут. Маленькие испражняются. Это взрослые уже, когда уже можешь, как говорится, за собой следить, они обсираются. Ну а вы не забывайте подписываться на наш канал. И вам не нужно будет часами мониторить новости в телефоне и доводить себя до самобичевания. Ты хочешь сказать, что ты зависим от телефона? Это правда. Я вот плачу, я спокойно не могу, я себя в руках держать не могу, да, я девка прекрасная. Какая ты девка прекрасная? Ты видишь, сейчас я плачу, а мой папа ни одну слезинку не пролил. А Женька перестается, потому что военный
И что мы будем делать? Есть только один способ навсегда разбить этот телефон. Есть только один способ навсегда разбить этот телефон. Брэда Питта поздравили все алкаши мира после того, как тот сообщил, что выходит из завязки. Также своего дружбана Так-то телефон денег стоит, ничего себе разбивать. Непрактично будет, лучше его продать. поддержал Конан Макгрегор. Ну все, сейчас начнется суета в Голливуде. Я народный артист российской... После того, как тот сообщил, что выходит из завязки. Также своего дружбана поддержал Конан Макгрегор. Ну все, сейчас начнется суета в Голливуде. Я народный артист Российской Федерации. За меня знают порядок. Как бы они там всей фабрикой звезд не загудели. Мы тогда такого колобка насмотримся, что закачаешься. Но люди-то зря не говорят. Говорят, кур даят. Ты понимаешь, что ты сейчас своему старшему какую-то херню ментовскую предъявляешь? Правительство России разработало комплексную программу развития городов на базе искусственного интеллекта. Вот такая вот новость одной строкой. Подробности не раскрываются. Теперь, видимо, будут как-то мотивировать разработчиков. Ты опять вайп-кодил? Быстро стропонится. У тебя опять баги в коде? Быстро стропонится. Главное, чтобы пользовались российскими моделями интеллекта, а то греха не оберемся. Давай, быстрее, быстрее. Давай. Да, теперь вижу, ты был прав. По российскому законодательству запрещен такой вывод средств за границу. Давай попробуем еще раз. Хочешь, составлю PDF-файл, как правильно бежать из страны и что говорить на границе с Беларусью? Инстасамка, никто чья она будет помянута, заявила, что покидает Россию и полностью с 2 чемоданами леопардовых трусов перебирается в Дубайск. Мы аж все перекрестились. Даже хотели устроить ей пышные проводы. Я уплываю, и время несет меня с края на край. Однако после Дарья призналась, что это был такой пиар-ход, чтобы дропнуть свой новый трек. Друзья, я не то что никуда не уеду, я не собираюсь прекращать делать для вас музыку никогда. Вот ходила она по Государственной Думе, так от нее меньше вреда было. Честно говоря, я ее речь с трудом понимаю. Многие артисты говорят, что после инстасамки выступать сложно. Да, действительно, манер никаких. Полы мокрые после инстасамки. Конечно же, если мы играем дворянку, да, обязательно, если ты встаешь, допустим, привстала и не шарашься сразу, отодвину, тогда уходи, потому что если ты с платьем со своим, да, это все изящно. Чем спина прямее, вот, и все. И край же. Брат, это здесь, правильно? Скромность, да, это раз. Вот, глаза. Развернул, не так, забросил вниз. Раз, вот так чуть-чуть. И женщины напрямую не смотрели, потому что прямой это уже конкретный взгляд, конкретный взгляд. И это опасная вещь. Так, у нас везде вокруг России царит аномальная жара. В Южной Корее картофель самозапекается в грядках. Дунай обмелел так, что в Румынии остановили АЭС. После солнечного затмения в Гугле-Мугле возрос такой запрос. Я долго смотрел на солнце, теперь болят глаза. Да еще теперь эти метеоритные дожди. Вау. Did you see that? А это не орешник? Больше походит на высадку инопланетян. Может, это боженька на нас что-то с небес скидывает? Да у нас небольшой рассказ о том, как тяжело торговать. Кто-то понаставил на пешеходной дорожке, видимо, пройти не может человек несколько раз уже. Не выдержала, как говорится, душа. И решил избавиться от помех. На интернет-площадках. Без зарядки. Ну, во-первых, здравствуйте. А во-вторых, можете кинуть денег, да куплю вам зарядку. Зарядка в комплекте уже должна быть. Кто вам такое сказал? У нас у всех телефоны с зарядками с магазина, а ваша где? С моим телефоном в комплекте нет блока. Только кабель. Вы хоть в интернете почитайте, прежде чем подобное писать. А вы чем его заряжали тогда? Да какая вообще разница, чем я его заряжал? Не устраивает комплект, ищите другой. До свидания. Все устраивает, во сколько можно приехать посмотреть? На Полетаевском рынке можно через час. Хорошо. Встретились вчера с Владимиром. Подхожу, говорю, здравствуйте. Он просто молча садится на лавку и говорит, доставайте телефон. Даю ему телефончик, он достает белую метровую тряпку и начинает его весь протирать. Так было минут 10, и в один момент он просто говорит, 4000 скиньте. Я такой, нет. Он просто дает молча мне телефон и уходит. Без до свидания, без всего. Просто... Завтра буду в Рязани, могу 100% собрать. Ну, забирайте. Я на месте. Буду через 15 минут. Встретился с Владимиром второй раз. Как видите, телефон все еще у меня. Он уже готов был его забрать, пока не достал коробку, которую в прошлый раз он не видел. Я достаю коробку, он такой, типа, это что?
Я говорю, в смысле? Он такой, что с коробкой? Я говорю, а что с ней? Он опять просто молча уходит и все. Я стою в ахуе, я уже не понимаю, что происходит, блядь. Почитал про коробку, так и быть, соберу, могу сейчас подъехать. Хорошо, Есенина 42, там Яндекс.Маркет, друг работает, он вам отдаст. Я просто на работе, вы как будете на месте, мне напишите. Я подъехал. Зайдите, скажите, что вы от ядерного шершня, вам отдадут телефон. Не знаю таких. Вы от себя тоже чего-нибудь добавьте, чтобы вас наверняка упаковали. Я чужой на Арбате и на Гагарях. Я не знаю, где соколы в ВДНХ. На чью шею легла кольцевая. Интересно, человек телефон продавал. Ладно. Всем спасибо за внимание. На сегодня все. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, дизлайки, комментировать видео. Поддержите инвалида. Кто чем может. Кто лайком, кто дизлайком. И так далее и тому подобное. Ссылки в описании есть. Всем пока. До новых встреч. Всего хорошего!